Всем привет, дорогие друзья! У меня такая новость, очень же интересная есть. Ну вы, дорогие друзья, ставьте лайки, доходим на Google Chrome. Давайте эту новость интересную вам покажу. Ну вы, дорогие друзья, подписывайтесь ставьте Google Chrome, э, пару секунд загружается. Так, что я могу сказать? Подписывайтесь, дорогие друзья, и ждем пару через, через, э, минут, и, э, дорогие друзья, Google Chrome у нас загрузился. Но, дорогие друзья, и у первого сайта все будет все будет э, подробно так первый сайт заходим ну и дорогие друзья влепите лайк на данный вид так первый сайт что могу сказать дорогие друзья Эээ, загружается и дорогие android 16 позволит дорогие друзья синхронизировать уведомления и приложения на разных устройствах. Так, дорогие друзья, Samsung может скорее значительно расширить возможности своей экосистемы благодаря новой функции над которой Google работает в, в, в тайне. Так, дорогие друзья, речь идет о, о, о функции под названием над надов, которая будет синхронизировать уведомления и приложения и мультимедійний контент між Android і устройством, як то приблизити екосистему, так і дозя Galaxy, уровню інтеграції, котрому вже давно пользується владельця устройства Apple, дорогі друзі. Но функція, дорогі друзі, ця функція надовго була обнаружена в суставі Google Play, сервіс з допомогою внутрішнього інструменту AppCast в відлічі від от внешній функції Samsung, дорогі друзі. Дорогі друзі, хендус, то сервіс з допомогою внутрішнього інструменту AppCast Ключи от внешнего функции Samsung продолжить на других устройствах, э, которые работают только между телефонами, планшетами и ноутбуками Сан Galaxy при условии выхода один аккаунт Samsung новая разработка Google будет привязана к, к аккаунту Google, что э, не, Google это открывает возможность синхронизировать между устройствами разных брендов. Дорогие разных брендов, но для использования Galaxy вот это означает, что синхронизирование могут не только данные Wi-Fi и бу буфера обмена, но с помощью надов можно будет, к примеру, розма- розматрювати у з одного телефона на другому і многовинного переключають вас по відведення відео між пристроями. Особливо я заметними стають для розширених екосистем Samsung. Samsung включается смарт-часы, планшеты и телевизоры. А если Google действительно сделает эту функцию еще доступной, она может обеспечивать более плавный и удобный способ перехода между экранами. Аналог функции надов и Continuity от Apple. Одно след, но поддержку устройств от разных производителей. По, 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 по предварительным данным надов выходит в состав Google Play Service. Версии 24, 24 26 и 31. 24, 26 и Возможно будет официальное представление вместе с Android 16, дорогие друзья, на Иван 1 8. Идеальным моментом для анонса может стать мероприятие Galaxy Un Unpacked 9 и где уже, ожидается презентация Galaxy Z Fold 7 и Z Fold... Fold 7, особенно... Особенно, если Samsung собирается перспонсировать более тесную интеграцию своей экосистемы. дорогие друзья. Я рассказал, что Samsung такие вот, эм, позволяет синхронизировать уведомления между приложениями. приложений. дорогие друзья. Что вы будете знать, это так неплохо, дорогие друзья. Вы подписывайтесь на мой YouTube канал ставьте и так дальше. И улепите лайк, если понравилось данное видео, это новое, дорогие. Я всем помог, дорогие друзья, дальше. И будете вы знать, это а новое, дальше будет, дальше, так, далее, дорогие друзья. Ладно, дорогие друзья, улепите лайка, дорогие друзья, и э -э будет -э между компанией Samsung будет синхронизироваться разных приложений и Если Samsung компания, можете вы знать, кто любит компания Samsung, то дальше. И такие вот, даже Android, вы за него, по-моему, тут здесь рассказывается, дорогие друзья. Такие вот неплохо характеристики и так дальше, дорогие друзья. Но... У меня что дорогие друзья, Ваняй, Андрош на этом Ваняй был на идеальным, но он пак делает, пока за тонкие усы фолит, с ями флип, с ладно, дорогие друзья, с новый, дорогие друзья, ладно, с пока и чао, увидимся в новых видео. Дорогие пейте лайка и дорогие друзья, и дорогие друзья, пока пока дорогие друзья, чао, увидимся в новых видео, ну вот такие вот новости вам тоже понравится, уделять сегодня в этом ролике, ладно, пока, влепите лайка и до скорой встречи. Увидимся у новых э, видео, дорогие друзья. Но такие вот Samsung будет еще имеет. Ладно, пока. Чао, дорогие друзья. Пока-пока.